Эх, ежики, ежики, есть иголки, ножики, а за эти ножики срок дают большой. Андрюха, ты тут-то? И я тут-то! А как мужик выглядит? Алкаш, смешливый такой. Ежик. Вот так встреча. Ба, да это же знакомые мне лица. Мое почтение. На Эльбе. Приветствую. Приветствую. Вот решил тоже до твоего уровня дотянуть. Спорим? Не, я так не стану. Давай поспорим, не дотянешь. Да не дотяну я, конечно, у меня не хватит терпения. А чуть-чуть. Не, главное, чтобы как бы... Давай, ты здесь, как я, а я тут, как ты. Блин, ну вот здесь, ну... Мне по работе будет не совсем комфортно, понимаешь? Ты кем трудишься, если не Ну, секрет? автомеханик под машинами лазит, знаешь. И мне уже вот это уже дискомфорт. На винт намотает. Я не то, что на вид, но вот это... Нет. Как дела сегодня здесь? Да ничего, да я только с бильярда пришел. Покатали немножко. А, ты же поздно всегда запускаешься, да? Я вчера запустил в 9, мне столько навтыкали и свои, и чужие. Ты что, как-то рано. Слушай, я же неделю не был, я же ездил туда. Угу. И как поездка? Да, ну, все отвезли, все нормально. Потом меня подписчик пригласил в Ялту. И я два дня отвисал сам один. Сам, бля, без ансамбля. Блин, вот что ты мне вот это про Ялту не сказал, а? Ялта прекрасно просто. Не знаю, у меня там просто есть... Я там потерял одного человечка, его зовут Сережа. У него на набережной, у него там как бы свои фотографии, у него там мотоциклы стоят. Привет бы передал. На набережной. Я всю набережную исходил. Ну там у него такие там байки такие там. И трицикл у него что-то. Ну не знаю, ну тогда было. Ну, щас- я байкеров бы не пропустил, ты же понимаешь. Ну может, может он уже не работает, не знаю. Сережа, блин, да. Сереженька был прикольный. Нет, байкеров не стояло, а так вообще набережная. Не, именно вот мотоциклы. Он выставляет мотоциклы, чтобы на них фотографировались. Там, Я понял. Ну, не было. Я бы не пропустил. Я бы сразу подошел. Ну и тут это народ не требует, но просит. Может, споешь что-нибудь? Я же через Кубань ехал. Ну, Вот, и сразу тут это репертуар соответствующий. Там, в степи широкой, вольный ветер бродит. Там, в чужой сторонке, брат мой родный ходит. На его кубаночке алая полосочка. Там он в первой конной курит папиросочки. Там он в первой конной курит папиросочки. Здесь, в столице вольной, да с орлом двуглавым, казачки суровые с клятвой за державою на моей кубаночке нет полоски аленькой. Для меня Россиюшка стала очень маленькой. Для меня Россиюшка стала очень маленькой. Завтра снова в бой поедем, да схлестнемся с красными. Ой, будет звон от сабелек с криками
ужасными. Там я с братом родненьким встречусь лицом к лицу, быстрой смертью умереть дам я брату своему, быстрой смертью умереть дам я брату своему. Что ж, скажу я матушке, за родного малого, ой, из сердца будет больно лгать. За родного малого, за родного малого, мать моя почует вдруг, лучше умереть мне, вороной мой верный друг, лучше умереть и мне, вороной мой верный друг. Там, в степи широкой, вольный ветер бродит, там, в чужой сторонке, брат родной мой ходит на его кубаночке, алая полосочка. Там он в первой конной курит папиросочки. Там он в первой конной курит папиросочки. Огромное спасибо. Лех, что должен сразу? В смысле? Ну смотри, я тебе объясню. Только не обижайся ни в коем разе. Вот смотри, это готовый ролик. Не запикивать. Начало, конец, середина, вставка. Все. А это ролик, это экономия моего времени личного. Это просто бомба. Да не, пожалуйста, господи. У меня пока это... Мне сегодня прислали, что на меня опять атака. Ну, знаешь, эти каналы телеграммные. Мне пришлось сейчас поскрывать все ролики, и в ближайшее время я выпускать новые ролики не буду, Не поэтому понял. выпускай. Красава. Мне ребята пишут с таким голосом, 100% фору любым нашим певцам. И такой будет у меня к тебе такой, ну, шашкурный такой интересный вопрос технический. А как ты обошел вот этот момент? Просто есть такой, ну, тоже блогер, Караоке Гараж, Серега, 2 девятки. У него постоянно, когда он поет, у него падает звук. Но он поет под минус. Может, минус роняет звук или вот как? Вот смотри, просто я тебе объясню. Извини, я перебью. Я понял, да. Я знаю, что есть такая проблема у блогеров, и у меня тоже когда-то была. Дело в том, что я сам в настройке техники дундук, но у меня есть 2 замечательных парня, мои модераторы. Ну, сначала когда-то они канал просто смотрели, а потом они стали модераторами, и по стечению обстоятельств они оказываются очень технически подкованы. И они, вот с ними я вот купил новый компьютер, во-первых, должен быть мощный компьютер. Они мне поставили, натыкали кучу программ, и вот через программу у меня выводится звук вот и на рулетку, и на стрим. Раньше на стрим у меня выводился звук хороший, вот с реверберацией, вот этот объемный хороший голос, а в рулетке люди слышали меня херово. Ну, есть такой, да. А потом вот они мне все настроили, и вот теперь все работает. Как Ну, они реально, ребята молодцы, просто я просто тут. Как они это сделали, я примерно подозреваю, то есть количество программ, которые я вижу. Но Смотри, я примерно подозреваю, тут у меня сидит, наверное, твоя подписчица. Ты сейчас не стримишь, нет? не, я Не сейчас... стримишь. Александрита, а можно песню на Муромской дорожке? Я не знаю, ты ее пел? Не пел. Не пел. Тебе привет огромный от Нура из Палестины. Нур, привет, дорогой, давно не было видно тебя. Недавно общались. А, кстати, ты знаешь, ко мне подарок Нур прислал? Какой? Это он говорит, тебе понравится, я от этого подарка просто до сих пор
О, Че Гевара, прикольно. Вот свои люди сразу узнают. Ну, там очень много сладостей всяких этих восточных. Круто, круто. Знаешь, ну, приятно. Меня тоже завалили подарком, у меня же день рождения был вот недавно. Вот. А на Кубани я ехал, смотрю, стоят казачки, продают. Не мог не купить. Че, сколько по цене эти? Слушай, ну, типа они говорят, что 3500, но так как я с ними хорошо разговаривал, мы так задружились, 2500. Ну, нормально, нормально. Вот. Но это прям этот самый шкура, бурка, овца вот это вот. Говорит, скажи ему, что он хороший человек. Заходи в рулетку, сам сейчас скажешь, присоединимся. Не, ну отлично. Мне просто нравится привозить такие подарки. Знаешь, вот я, например, был в Венеции. Ты хочешь что-то реально венецианского, а там все Китай. И вот такие вот штуки, вот как вот кубаночка там или что-то вот в Крыму я вообще, если где-то вот катаюсь, я всегда стараюсь привезти какую-то картину в дом вместо магнитиков. Нахожу, знаешь, вот эти аллеи художников, где вот сидят, ну, вот они рисуют. Ну, я понял, да. И покупаю, Самородки, да. да, и покупаю какую-нибудь картину всегда у художника, и вот там у себя вешаю вместо магнитов на этом самом. Вот я в Ялте тоже купил Ну, вид, классно. вид на Гурзуф, вот в доме у меня висит. Вот. Я люблю такие сувениры, которые вот они действительно делаются в том месте, где я нахожусь, а не где-нибудь, что ты открываешь, а там made in China, вот это вот. Ну вот, а скажи мне, ты музыкант по образованию или как ты к этому всему пришел? Нет, я вообще самоучка. Ну ты как Виталий Человек дебил, кстати, ваш совместный ролик, да. Да, ну я вот как-то там в лет 15, знаешь, чтобы девочку удивить, начал играть. Там оказалось, что вот голос такой. Потом я гитару в руки не брал лет, наверное, 20. Вот, да. Пока не начал, решился стримить. Вот. И то не сразу. То есть первый канал, который вот мне снесли, он был чисто диалоговый. А когда мне его снесли, я сказал, что я сделаю что-то другое. Я сделаю что-то крутое, то вот что еще никто не делает. Раз ну, люди говорят, голос хороший, надо использовать. Ну, молодец, И вот молодец. начал потихоньку распеваться, и вот оброс командой, и вот сейчас аппаратуру так настроили, что действительно можно уже такой профессиональный, хороший звук выдавать. Ну да, звук отличный. Вот, что Ну, есть, то вот есть. так все это самое. Сейчас вот с девушкой, женщиной познакомился тоже. Она не стримерша, но у нее блог есть на Ютубе. Договорились о консультациях. Она коуч по вокалу, потому что я понимаю, несмотря на то, что петь получается, я реально не понимаю, что я делаю. Я ей когда свои пару роликов прислал, она говорит, у вас глиссанда, у вас грудной этот самый разработан. Я ей говорю, слушайте, это как в том фильме. Если бы Остап Бендер знал, что он играет такие мудренные партии, он бы сильно удивился. Потому что я реально не понимаю, чем я пользуюсь и как это реально можно использовать. Я говорю, ну вот мне нужен действительно педагог для того, чтобы просто подсказал, какими я уже навыками владею, не понимая этого, и как правильно их где применять и включать. Тогда, мне кажется, мне будет еще полегче. Ребят, у меня сейчас, вот смотри, у меня сейчас немного, 44 человечка на стриме. Ребят, кому вот понравилось, поставьте плюс и не надо ничего менять, вот это. Я тебе расскажу такой случай, да, я отдыхал в Геленджике, и там такая ресторан, и там летний столик, ну, летняя кафешка, знаешь. И там играли эти скрипачи такой, ну, это. И смотрю, стоят такая бабушка такая, ну не бабушка, а тетенька бальзаковского возраста, такой же дяденька, они стоят, и они так слушают, а что-то скрипачи там, виолончель, что-то ту-ту-ту-ту-ту. Ну хорошо играют, да, как бы, но я в этом деле не силен. Я прошел туда, обратно иду, а эта бабушка, дедушка уже на лавочке сексом занимаются. Знатоки, понимаешь? Я смотрю, такие люди, как бы, вот этого, блин, надо делать. Вот смотри, уже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 людей и поставили по 5, по 7 плюсов. Уж тебе это нахер не надо.
Вот такие. Нет, ну, я же не к тому, что мне надо учиться петь. Я к тому, чтобы просто действительно понимать, ну, что я делаю. Я просто действительно ну, не понимаю, что я делаю, чем я И не пользуюсь. понимай. В этом будет твоя фишка. Ну, не знаю. Ну, мне кажется, не знаю. Вот подожди, вот без обид. Вот ты видел, когда уральские пельмени, там игра на бубне, да? Мгм. Вы не ту октаву взяли, на бубне. Ну, понимаешь, вот что, я не знаю, мне кажется, вот это будет твоя фишка. Понимаешь, твоя вот самородность. Ну, мне кажется, самообразовываться всегда как-то не Не, ну, лишнее. если тебе В это любом случае интересно. можно забыть то, что тебе сказали, ты же понимаешь. Ну, то есть послушал и забыл. Я не помню, кто там, Вивалий или кто там вот это тоже говорит. Я возьму ученика в свою школу, который никогда не учился музыке. Мгм. Говорит, потому что переучить намного сложнее, чем научить Научись сначала, заново, конечно. да, заново, да. Если можно, пусть 330 споет, ребят. Ну, блин, я не знаю. Слушайте, завтра стрим. Знаете, песни, они как бы так или иначе все равно приедаются. Вот, поэтому завтра стрим, и завтра на каждом стриме 333 просим. Ребятки, одной крови заходите. Если еще песню хотите, я могу что-нибудь сыграть, но такое, что я не играю на стримах, что вот не приедается. Давай, будет очень интересно. Потому что Если можно. Хотя давай мне 1000 рублей. Я тебе за стрим 1000 рублей закину. Обязуюсь. За слово давай. Я у себя не слово давай. И как будто я кому-то чем-то обязан. Знаешь, как бы вот, когда я веду стрим. Там мне это давай. Я говорю, ну как, ну. Всё, я обязуюсь, честно. Сейчас что-нибудь такое, что вот, потому что все равно выгорание вот это присутствует, когда Есть, ну, есть приедание. приедаются. Даже вот самая хорошая, там красивая песня, она когда приедается, уже все, уже вот не поешь ее никак. Знаешь, как говорят, борщ приедается, жена приедет. Ну, ты понял. Да-да-да. Иногда я крошечки охота. А если я на диете, я еще не могу на других посмотреть. Я рисую на окне глаз твоих косы. Нет, не ту тональность взял. Сейчас. Я рисую на окне глаз твоих косые стрелы. Я играю на трубе водосточной неумело. Я тебе построю кижи, взяв от спичек коробок. Я летаю над Парижем, задевая потолок. Я рисую на окне, я смотрю в пустые стены, оставляя на песке совершенные поэмы. Я раскрашиваю грезы, я витаю в облаках. О Боже, может просто я дурак. Отчего от счастья слезы, слезы горя, горем море, счастье тихий ручеек, убегающий в песок. Я
рисую на окне, сам с собою громко спорю, поиск истины в вине. Истина чего-то стоит. Спит кукушка на часах, может поздно, может рано, нету времени, стоп-кран, нету крыльев на руках. Где-то там засох в пустыне счастье, тихий ручеек. Я один в своей квартире, а над небом потолок. Ну, вот, как тебе сказать, по чесноку я никогда никому не вру. Когда, знаешь, когда вот такие мурашки, я думаю, ведь дальше говорить ничего не надо. Ну, блин, ну супер. Супер. Ну, вот такие отзывы, это вот самое... А самое это, лучшее. это в оригинале ДДТ, по-моему, да? Это Чаев. А Чаев. Я и пацаны путаю. Не, ну классно, классно делаешь. Блин, ну, я никогда никому не льстил, там что-то, знаешь, как бы не подлизывал. Ну, я говорю, если мне нравится, мне нравится. Если не нравится, я говорю, ну, опять, кто я такой, чтобы кого-то судить? Вот, знаешь, как Потом, многие ну, эти, критикантропы, да, там пишут. Я говорю, слышишь, критикуешь, предложи. Ну, предложи альтернативу, да, покажи как. Не, ну реально, блин, ну молодец, молодец. У нас же, знаешь, еще есть такое-то, извини, я перебил. Есть еще Эльдар, как бы у меня с ним есть ролик 47 минут. Мгм. И у меня с ним ролик называется «Вызывающий эмоции», по-моему, что такое. 47 минут у меня играл. Ну, блин, ну... Эльдар, Вот, Эльдар. ну, он Запорожье. Он казах. Не знаю такого. Ну, если будет интересно, зайди на мой канал тоже Икеа. И набери «Вызывающие эмоции», послушаешь. Тоже самоучка, тоже. Ну, у него там... Ну, На тоже- гитаре играет? Да. Тоже. Вот вас бы состыковать, тебя, Эльдара и Виталию. А вот это было бы трио. Слушай, вы как бы вы вжали бы отель У меня Калифорния. есть идея, сейчас вот в этой рулетке можно же объединяться, 2-3 Да, стримера. да, Вот. да. Есть идея как раз вот объединиться с двумя музыкантами, чтобы 3 человека было. И вот такой онлайн-концерт. Но это будет вообще прикольно, это будет новое веяние. Но опять Да. же, надо, знаешь, надо будет звук выровнять, чтобы у всех как бы... Вот, чтобы у всех был более-менее одинаковый звук. Потому Вот что это если, может быть проблемой. да, если один будет звуком выделяться, это будет не очень хорошо как бы для остальных. Либо зайди у меня в ролике 47 минут позитива. Ну, у меня с Эльдаром много роликов. Мгм. Ну, он такой Я тоже, басовной. Так, ну, классно, мне нравится. Слушай, а я все время хотел Илья спрашивал, а ты катаешься сам? Ты байкер, нет? Или у тебя просто образ Я откатался свою. откатался уже? Ну, блин, ну уже 47, ну куда. С Ну, чего? хотят, знаешь, но пока нет возможности, если честно. Просто вот летом Я ж- промахнуть не спеша. Знаешь, Я же не говорю про спорты, я сам на этих, на чоперах катаюсь. не знаешь, вот это. Вот летом не спеша, вот так вот по ночному На чопере. городу, да. Чинно, важно там. Ну, будем надеяться, мечта исполнится. Хотелось бы, конечно, да. Ну, мечтай, Не, мечтай. ну видишь, я ж механик, я занимался, я сам делал кастом. Я из Урала делал спортбайк, якобы по внешнему виду. Это был Урал. И у меня был бак от платья спорта 150, просто перевернутый задом наперед. И меня гайцы останавливали, я документы, они говорят, да какие документы, что это за мотоцикл? А он на обвесах из жести, представляешь? Из жести, на кронштейнах,
Все это, блин, шпаклеванное, крашеное в то время перламутр. О, да ты чё? Я тебе говорю, это Урал. Говорю, да это у тебя БМВ. А я взял что-то наклейки БМВ вот это. Повесил, понял, на бак. Я говорю, да вот, котлы ведь. Ну, говорю, ну, в принципе, да, трофейный БМВ. Вот жалко, блин, фоток по ходу у меня не осталось. Я и Днепр делал, знаешь, тоже. Вилку удлинял и под такой, под коповский кофр сзади вешал. Белоснежный был. Рама черная. Ой, вот куда мы энергию, блин, Так вот, слушай, ты бы, вливали. если б применил бы, ты бы мог такие деньги делать на этом вообще. И заниматься то, чем любишь. Сейчас много кто этим занимается. Уже как бы... Да, много, но всегда найдешь своего клиента, ты же знаешь. Это ж как, Согласен, согласен. это ж как блогера. То есть всегда ты найдешь своего зрителя, если ты делаешь что-то качественное. Я себя блогером не считаю, потому что я считаю, блогер это все-таки уже профессия. Ну, я на примере, да, вот сколько нас блогеров есть. Там я пришел, ну, не так давно. Да я что-то смотрел ролик 356, там что-то такое было, по-моему, плюс-минус. И что-то я и половину, как бы уже там, я знаю, троих уже нету в живых, как бы, да, там, ну, Царство Небесное. И а новоиспеченных, как бы, я как бы... Не, ну я к тому, что так или иначе, в любую профессию, куда бы ты ни пришел, если ты даешь качественный продукт, то ты найдешь своего потребителя. Ну, законы бизнеса. Согласен. Механиков в твоем городе ты тоже не единственный, но тем не менее у тебя свои люди есть, кто к тебе именно к тебе ходят, потому что знают твои руки. Ну, вот и все. Ко мне недавно один приехал. Механиков не меняют, это я по себе знаю. Ты знаешь, ко мне недавно один приехал. И машина троит. Я говорю, я не диагност. Мгм. Ну посмотри, ты же головастый. Я говорю, слушай, а что вы делал? Что-то ж делал. Она же просто так начала троить. Да я датчик, говорит, от ДМРВ поменял. Я, ну понятно. Ну-ка. Я так это, капот открываю, а он разжим до конца надел. Мгм. И где-то КЗ, короче. Я думаю, ну иди плати 700 рублей в кассу за диагностику. Он в смысле, говорю, сейчас все отремонтирую. Он отходит, я так, значит, зажим так вот, щелк. Хопа, машина ровно. Выходит, что ты сделал? Говорю, я как уже как диагноз. Полмотора разобрал. Я как диагноз, говорю, теперь тебе это не надо знать. Ну реально есть, ну, понимаешь, ну я бы ему сделал бесплатно, но он заехал официально. Ну, понял. Понимаешь, когда заезжаешь на фирму официально, диагностика, выходит там хозяин, говорит, ты что, тебе диагноз? Я говорю, забудь об этом. Только забудь. Ну, а что, ну, есть такие людишки, всякое было. Только, ну, не, можно, в принципе, поснимать, можно поснимать. Когда приезжают ребята, говорят, у нас, говорит, печка не дует. Я говорю, а я при чем? Ну, не дует печка, ну, посмотри, ну, пожалуйста, как бы ехать в рейс, зима на дворе. Загоняю на подъемник. Не поверишь. Вот, знаешь, «Газель», шестой двигатель, сверху идет трубка вот так вот Г-образная. Мгм. Она такая алюминиевая, там с отводиками все. Но она такая, ну где-то миллиметров 12 диаметр. Мгм. Они меняли сцепление. Они открутили задний колокол. Трубка упала. Мгм. Они поставили на веса колокол и трубку нахер передавили. Как они колокол дюралевый. Говорит, ты что, говорит, сцепление тугое стало. Я когда Потому это что открыл, я когда это увидел, говорю, вы что, не видели? Да мы там с ямы туда-сюда. Печка не дует. Как у них двигатель не клинанул, представляешь? Циркуляция. Ну, Ну, вот я же говорю, механик как парикмахер, его не меняют. столько случаев, там такие изобретения. Просто бывает. Открываешь вот так и думаешь. Ты ни разу не видел стеклоподъемники, когда розетка и вилка.
Ну вот как в доме, в квартире. Розетка и вилка. Вот так втыкаешь, поднимается стеклоподъемник, а наоборот он опускает. Это я когда-то увидел. Это кастом. Это бинго, блин. Это просто, понимаешь, это умель. Тут Это кастом, ты ничего не понимаешь. русского человека никто никогда не победит, ребята. Никто и никогда. Лучше посмотришь. Все, зеваю. Пошел Ладно, я. ладно, давай. Хорошего вечера. Спасибо тебе. Спасибо тебе за общение. Как Всё, всегда, пока. рад был увидеть. Всех благ. Удачи, мира, добра, здоровья. Спасибо. Если что,